Благодаря децентрализации местные бюджеты получили в прошлом году дополнительно 50 миллиардов гривен. Об этом заявил премьер-министр на конференции с представителями территориальных громад. Теперь пришло время для нового этапа, а именно секторальных реформ, уточнил Владимир Гройсман. Речь идет о развитии школ, создании госпитальных округов и улучшении инфраструктуры. Маємо назвати місцеву економіку. І те, що ми з вами отримали, 4,7% зростання по грудню місяцю, по четвертому кварталу, це означає єдиний, ми з вами отримали сигнал від національної економіки, що вона почала відновлюватись і зростати.